таким жестоким, мой нежный друг. Умоляю, прости. Мой нежный друг, слезы часто роняют. Что опять женюсь и бодренько пошел. А по дороге встретили бывшие дружки, а им сказал, женюсь я, обоим пацаны. Загуляли на 3 дня, а когда проснулся я, со мной лежала барышня, но точно не моя. Приехал я из лагеря домой. Что творится дома, боже мой? Ай, Ваня, давай, Ваня! Ваня, догоняй его, догоняй! Давай, Ваня! Ваня, ты рядом, ты! О! Два варианта есть! Сейчас поднимают руки только те, кто не замужем. Подняли руки. Валера, последний. Очень видно, их хозяйственный племя, кому поправить надо, то прощается. Продается нынче совесть, продаются нынче честь. Говорят, что честным будем, но зато пол России сейчас ворует, пол России водку пьет. Кто за деньги, кто за водку, мать родную. Вика пьет, и Мишка пьет, а Гришка, Ваня и Федон. И Борис, и Николай, и только рюмки наливают. Ну и до свидания.
А тири-тири-тири, катались мы на катере, хотели спеть для вас купить здоровье двери матери. Ой! Я! А Волгарин, пойду до Плюска Ивановского моста. А кому какое дело, аж брызги полетели. А меня Милка изменила, назвала меня свиньей. Девки думали, свинина, встали в очередь за мной. Вот такая девка, я огурец. А мне мать, тише, где же ты блудишься? А я с Милкой на лугу и загнулся у дугу. Сейчас пойдет танец кувшина. Что хотите, говорите, холостом не покажи. Положил табак на место, а проснешься, он лежит. Один остался! Надо еще больше. Куда вы сбивались? Ой, блин, он зацепился. Оба! Повезло!